На другой стороне шумной улицы, возле маленького кафе в старом районе Бруклина, стояла худощавая девочка с замусоленной одеждой, осторожно прижимая руки к растущему животу. Ее глаза, несмотря на усталость и грязь, были наполнены решимостью и тихой смелостью. Никто не обращал на нее внимания, многие притворялись, что не видят, пока она не вошла внутрь и подошла к стойке. Без слов она произнесла фразу, которая замерла в воздухе и заставила всех вокруг на мгновение замолчать. «Можно я помою посуду в обмен на немного еды?» Посетители кафе переглянулись, кто-то усмехнулся, кто-то ощутил неловкость. Но владелец заведения, высокий, немногословный мужчина с усталым взглядом, просто встал и жестом разрешил ей остаться. Внутри кафе пахло свежеприготовленными блюдами, жареным мясом, травами и горячим хлебом. Все суетились, официанты носились между столами, а шум разговоров смешивался с треском посуды. Девочка, которую звали Сара, медленно пересекла зал, оглядываясь на кухню и столы с едой. Она не просила денег, не плакала и не жаловалась, просто молча просила шанс. После нескольких минут тишины хозяин кафе, Майкл, подал официанту тарелку с едой и сказал, чтобы ее отдали Саре. Она села за небольшой стол в углу и начала есть медленно, аккуратно, словно боясь, что это может закончиться. Глаза ее были прикованы к тарелке, руки слегка дрожали от долгого голода. Некоторые посетители шептались, другие смотрели с неодобрением, но Майкл оставался спокойным и решительным. Он знал, каково это — быть в положении, когда никто не замечает тебя. Позже он тихо вышел из кафе, догнал Сару и передал ей пакет с хлебом, фруктами и бутылкой с водой для ее матери, которая ждала за углом. Сара взглянула на пакет, и в ее глазах загорелся слабый свет надежды. Майкл не стал говорить, он просто наблюдал, как она уходит, а затем вернулся внутрь, снял фартук и продолжил работу, словно ничего особенного не произошло. С тех пор Майкл каждое утро приносил пакет с едой и необходимыми вещами для Сары и ее матери, не афишируя своих поступков. Он помог им не только едой, но и теплом, которого им так не хватало. Прошло время. Сара начала ходить в школу, училась читать и писать, а ее мать постепенно восстанавливала силы. В кафе появились новые лица, и атмосфера стала теплее, добрее. Майкл больше не просто владел кафе, он стал тихой опорой для тех, кто остался незамеченным. И хотя эта история не разлетелась по новостям и не вызвала шумных аплодисментов, она показала, как одно маленькое доброе дело может изменить жизнь целого мира.